Раскраска с деревяшками. Синий. Темно-синий. Голубой. Бежевый. Коричневый. Желтый. Розовый. Красный. Зеленый. Гав, ты поможешь пчелам найти их любимую баночку меда? Гав решил спросить всех, кто был на полянке. Может, кто-нибудь видел, куда пропал мед? На полянке встречен маленький кузнечик. По кустам скакал, меда не видал. Добрый крот копал нору на полянке поутру. По секрету признается, плохо видит он на солнце. Бабочки-красавицы над цветком порхали, танцы танцевали, меда не видали. Ничего не знает божья коровка, проспала все утро, ей неловко. У Гав появилась идея. Я качусь, я ищу, я найду, отыщу. Тайна раскроется, пчелы успокоятся. Гав, молодец! Кажется, это мед из пропавшей баночки. Смотри, вон там еще малина. За малинкой малинка по лесной, по тропинке я поеду вперед. Синий, темно-синий, голубой, бежевый, красный, желтый, коричневый. Розовый, фиолетовый, зеленый. Вперед, где же мед, я качусь, я ищу, я найду, отыщу. Тайна раскроется, пчелы успокоятся. Ой, что это? Кто же прячется в кустах? Кто же это? Гав, да это же медвежонок! Гав-гав! Привет, медвежонок! Так вот куда делась баночка с медом. Кажется, он стесняется. Пчелы очень рады, что баночка нашлась. Гав-гав! Спасибо тебе, Гав-Гав. Ты очень помог пчелам. Сиреневый, розовый, бежевый, темно-серый, желтый, коричневый, голубой, красный, зеленый. Медвежонок хочет сказать спасибо пчелам за такой вкусный мед. Ну же, не стесняйся, с нами покатайся. Можно предложить, эй, давай, дружище.